Дорогие друзья, мы начинаем нашу обычную встречу под названием «Камина Паустовского», которая проходит уже много-много лет, последнюю среду каждого месяца. И впереди у нас величайший праздник 29 октября, День комсомола. И мы в преддверии этого Дня комсомола проводим эту встречу. Вы помните, я в мир удивительный этот пришел, отваги и славе учиться. Я верю в тебя, дорогой комсомол, ты можешь на нас положиться. Это... Тихо, тихо. Не расстанусь с комсомолом. Не расстанусь с комсомолом. Но это потом, вы песни пели, да. Я главную цитату провел о комсомоле. И поэтому вот мы вот здесь проводим эту встречу. Но до этого я хочу маленько сказать о том, что происходило вот в эти последние дни. Ну, во-первых, совсем недавно, 21 числа, в Большом актовом зале Калининградского технического института мы проводили творческий вечер нашего поэта, барда, председателя этой организации «Балтийская вечер», редактора альманаха «Балтийская вечер» Владимира Александровича Белавова. Многие, кто интернет имеет, получил то, что было. Там были руководители заводов, фабрик, представители 4-й школы, которую он кончал, как его представители университета, который он кончал, вот Букала тоже кончал, и многие. И там, где он работал, руководители экспертной таможенной службы, он одел мундир майорский, да, инспектор был. Так вот, что это было очень интересно. Ну, а жизнь идет, вот здесь еще говорят, все связано сейчас в нашем Калининграде с днями литературы, месячник литературы как бы идет. Ну и этот месячник каждый проводит по-разному, бываем мы во многих классах, школах, библиотеках, выступаем, многие из вас это делают. И вот вчера мы, представители, сидящие здесь, побывали в библиотеке имени Чехова, в самой центральной библиотечной системе. Она руководит на Московском проспекте. В объявлении о планах Дня литературы написано, что 25 числа в библиотеке имени Чехова состоится круглый стол, где будет говориться, читаться о писателях наших Калининградской области. Они могут читать стихи о Калининграде, читать стихи и все прочее. Но мы, прочитав, простые люди, все, которые пишут о Калининграде, вот сидел на кто-то, пришли туда, он сел на первый ряд, никакого круглого стола нет. Многие из наших пришли с гитарами петь о Калининграде, Долина знаменитая, вот этого поэтесса, на ее стихи много песен, в Кремле поют там, где все пришли. А за стол сели 3 человека, пригласили работник этой библиотеки Глушкина Бориса, Олег Борисовича, там, и Рыбникову, и еще одну женщину, калининградку. Великая, конечно, великая писательница. Да, пригласили. И руководитель сказала, что эта встреча посвящена Калининграду нашему, его 70-летию, и пригласила эту женщину. Так, говорила, чего-то там говорила, но самое главное, она сказала, что я вот с 55-го года в Калининграде, как его живу здесь, потом в стихах потом начал я читать. В 91 году, когда все изменилось, и я поняла, что я была не так, как надо. В стихах там написано. И что вот на Калинина, названным именем Калина, извергом, признанным врагом народа. Сидят детишки, ведь самое главное, что запоминается вот это. Ну да. Больше ничего, что она говорила, ничем не вспоминается. Ну, когда она договорилась, тихо отняла, тихо, сиди, Стёпка идет, не мешай. Вот так.
Вот как сегодня Норкин ведет, знаете, вот по время, да, вот по НТВ, да? Ему американцы втык дают и либералы, там яблочник, он сидит, не мешай, выводит до некоторых, понятно, да? Вот. Потом после нее начал представились, она минут 30 говорила. После нее предоставили слово нашему Глушкину. Он начал говорить, говорил, как хорошо, он в глубинке там, далекой, губернии Орловской, что ли, какой, приехал в Ленинград, Псковской, да? Ну ладно, приехал в Ленинград, выучился сюда, ну, на корабельном институте учился, потом его вместе с людьми в 60-м году прислали в Калининград. И он в Калининграде пошел на завод «Интай», в котором я тоже работал в 57-58 году, токарем только, а он токмастером. И там, потом ему дали комнату в общежитии. Ну, биографию. Да, биографию, там, рассказывал, как было плохо в таком духе. И он встретился с Эмом Силкиным, полюбил его, и он стал писать стихи, договорились. Да, договорились они, рассказы, они работали в комсомольце и все прочее. Все. Хорошо, целый час он нам рассказывал. Мы уже, когда он кончил вот этот час, уже 1,5 часа прошло, сидел я сзади, Гемонов, вот который вот здесь сидит, как он говорит, хватит или еще? Я говорю, хватит. Гемонов говорит, ну хватит говорить свою Библию, вот эту Самуила, как биографию, да, хватит. А Солошенко, наша Наталья, которая у нас была, еще давай. Твою 20. Правильно, да? Вот за тобой она один сидит. к одному. Один за тобой. Хватит. Он понял, что народ возмущен. 1,5 часа прошло. Следующее стало говорить. Говорила. Ну, да, хорошо говорила, но видит время. 2 часа прошло. Уже закрывать это, круглый стол, это называется, да? 2 часа прошло. Уже, я думаю, выступать, уже Белалов свою гитару бросил. Это, все бросили, стихи были готовы читать. Ты был там, да, вот это, как его, Гемонов рвет руку туда. Дайте, та не выдержала, но академик. И тот нам еще 20 минут. Ну, он поскромничал, молодец. Самое ценное, что с этой передачи был Гемоновский рассказ. Вы правильно, да? И тот на первом ряду сидел, готовился, говорит, я буду выступать. Не дам. И на этом все закрылось. Закрой рот, дурак, ты уже все сказал. Вот так проходят встречи и так далее. Но самая такая встреча, или назло это, чтобы мы не выступали, или так у них поставлено так, с таким вот этим. Но мы это делать так не проводим. У нас здесь всегда уже установлено 1-2 стихотворения. Регламент. Да, регламент есть, чтобы выступило как много людей, показало себя и все прочее. На этом мы начнем нашу встречу о комсомоле. Бьется в бой Зуев. Нет, Герман Петрович, я не знал темы, поэтому я о любви расскажу. Можно? Ну давай, ладно, для начала. Одно стихотворение, давай. Это не по теме. Комсомольскую любовь. Комсомольство тоже любовь. Красный май, Нераскрытая истина. Маленький. Когда тебе не верит, а боль пронзает плоть, пусть на себе проверит. Так велел Господь. Ему всегда виднее. В этом вся беда. Истина раскроется позднее. И так случается всегда. Пока петух не клюнет, никто не закричит. А может просто плюнет, а может промолчит. Но молчать не надо, все надо выяснять, кто чего-то стоит и что с кого-то снять. А с любви не снимешь, не на ту напал. Понимаешь, поднимешь только кипиш и считай пропал. Любовь властная натура, она не терпит власть, но она совсем не дура, в постель она не будет класть. Она тебя проверит на прочность, на любовь, а потом она покинет и покинет вновь. Ну еще одна. 3 маленьких. Любовь пробьет себе дорогу, на то она любовь. Она не подвластна Богу, всех обгоняет вновь. Хотя зачем ей торопиться?
ведь все зависит от нее. Она опять кому-то снится, въезжая в новое жилье. И отмечая новоселье, уже в который раз она требует веселья и покидает вас. Спасибо. Ну, еще раз. Любовь уходит первой, по-английски. А надежда все кого-то ждет. Любовь, конечно, любит виски, а надежда мед. Но жизнь не сладка у надежды, а в шоколаде катается любовь. Она гуляет голой, без одежды, и от кого-то она уходит вновь. Ну, вот, Спасибо, Николай Иванович. Ну, давай, идите вы. Наш, дорогие друзья, наш поэт, доктор заслуженный, я не буду говорить. Ребята, прежде всего, есть у Акуджавы такие слова. Вилами глупо писать по воде, друг дорогой познается в беде. Так вот, мы в Калининграде недавно, и многие процессы, которые проходят здесь, для нас, как говорят, terra incognita est, земля неизвестная. И вот получилось так, что ваш покорный слуга попал в лохотрон. И что вы думаете? Первым мне руку помощи протянул не кто-нибудь, а наш президент Герман Петрович Бич. Да ладно. Тихо сидеть спокойно. Так вот, в знак благодарности позвольте мне подарить ему книжечку маленьких моих опусов. Герман Петрович, Спасибо. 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 О лохотроне не буду, начнем о комсомоле. 1957 год, Куйбышев. Позади весенняя экзаменационная сессия, и вот я уже студент 3-го курса медицинского института. Центральные газеты и радио сообщают о богатом урожае, зреющем на освоенных полях целины. Центральный комитет комсомола обращается к комсомольцам и молодежи с призывом помочь стране собрать урожай в закрома Родины. Горком комсомола города Куйбышева принимает решение отправить на уборку урожая сводный студенческий отряд из всех 8 вузов города. Наш институт выделил в отряд 48 бойцов. Мне посчастливилось быть среди них. Проводы сводного отряда были торжественными. На вокзале играл духовой оркестр, звучали комсомольские песни. Перрону подали товарный состав. В вагоне деревянные нары, тюфяки, солдатские одеяла, бачок с питьевой водой и кружкой на цепочке. Застучали колеса, замелькали километры, зеленые остановки, девочки направо, мальчики налево. На узловых станциях горячее питание в солдатских столовых. Именно в этой поездке я впервые ощутил огромность нашей великой страны, любовался ее красотами, незабываемые уральские горы, полноводные реки, леса, бескрайние степи. И, наконец, на 6-е сутки мы прибыли на Алтай, в город Алейск. Какой город? Город Алейск. Отряд медицинского института отправили на работу в Усть-Калманский район, в совхоз Михайловский. И вот мы в деревне Нижняя Слюдинка, где находилось 3-е отделение совхоза. Уборочная еще не начиналась. Отряд разбили на бригады, и наша бригада из 13 парней во главе с 4-курсником Игорем Герасевым была брошена на очистку коровника. Буренки в это время набирали жиры на летних падбищах. Огромный коровник был пуст, но навоза в нем было мерено-немерено, выше ватерлинии. Казалось, что его никто никогда не убирал. Стояли жаркие солнечные дни, и чтобы не испачкать одежду и обувь,
в нечистотах работали босиком в трусах и майках. Навоз из коровника вывозили в металлических подвешенных коробах, в которых обычное время коровник подавали корма. За день пропитывались навозным запахом до такой степени, что после работы никакие водные процедуры не смывали его. А посему вечером на танцку клуба девчонки избегали партнеров из бригады навозников. В один из дней в отделение совхоза приехал директор. Нас собрали всех. Директор обратился с речью. Товарищи студенты, на полях совхоза зреет богатый урожай зерновых. Кстати, и в прошлые годы он был неплох. Но вот тогда мы загубили часть урожая. А почему? Таков в совхозе земляные. После небольших дождей они раскисают. Зерно начинает гореть. Большинство из вас проживает в городах. И наверняка видели, как асфальтируются тротуары, мостовые. Может быть, кто-то из вас знает, как это делается. Мы стояли молча, переглядываясь. Поднял руку. Слушаем вас. Я из города Гомеля. Город был во время войны почти полностью разрушен. И в послевоенные годы наши соседи всей семьей занимались асфальтированием тротуаров и мостовых. Я дружил с их сыном, и мы, пацаны, частенько помогали взрослым в работе. Подносили к варочным печам дрова, песок, гравий. Так что я знаю, как это делается. Ну вот и славненько. Вы напишите, молодой человек, о необходимом. Задача ваша, друзья мои, заасфальтировать ток на 3-м отделении. Условия такие. Качество работ будем проверять так. Толщина асфальта не менее 4 сантиметров. На асфальтированный участок тока заедет автомобиль, груженный песком. Выдержит асфальт, работа принята. Не выдержит, будете переделывать. За труды ваши будем платить по рабкоповским расценкам. И началось. Бригаду навозников перебросили на асфальтирование. Вскоре на ток завезли битум, песок, гравий, укаточные катки, дрова. Игорь Герасев предложил для варочных котлов снять металлические короба из коровника. Их сняли, вырыли траншеи в Часогоре, монтировали в них короба. Получилось 8 варочных печей. Ток выровняли, засыпали песком и гравием, закатали, и началась варка асфальта. Первый блин, как говорят, получился комом. Я не рассчитал пропорцию битума и песка, а посему первую варку с носилок пришлось соскребать буквально совковыми лопатами. Но потом все наладилось. На первых квадратных метрах тока только Безбородов из нашей бригады лихо отчебучил 4-ку. Местные приходили смотреть на нашу работу. Через несколько дней приехал директор. Качество заасфальтированного участка тока оказалось удовлетворительным. Увидев, что мы все испачканы в битуме, директор распорядился выдать нам комбинезоны и галоши. И вот момент истины. 800 квадратных метров тока готовы к приемке урожая. Принять работу приехало все совхозное начальство. Нам выплатили деньги. Я получил аж 1370 рублей. Если учесть, что наша стипендия была в 260 рублей, чувствовал себя настоящим миллионером. Директор поблагодарил нас за работу. Друзья мои, вы сделали большое дело. Здесь великолепный ток. Но на 1-м и 2-м отделении тока земляные. Посему у меня к вам просьба. Научите наших парней асфальтированию. Помогите нам. Его просьбу поддержал командир отряда, старший преподаватель кафедры физкультуры Селютин Юрий Михайлович. Мы согласились. Бригаду разбили на 2 части. Одну из них возглавил я. Работы пошли на 1-е отделение. Герасевцы трудились во 2-м. И вот к началу уборочной тока готовы.
Бригаду собрали в Алейске, поместили в гостиницу, где мы отмылись и очистились. На следующий день в городском комитете партии состоялось чествование бригады. Первый секретарь Алтайского крайкома комсомола объявил: товарищи, ваши фамилии будут занесены в книгу почета комсомола Алтая, и вручил каждому из нас значок ЦК ВЛКСМ за освоение целинных земель. А первый секретарь горкома партии повесил на грудь каждому из нас медали за освоение целины. Вот как это было. А посему сейчас я передаю вам на смотрины мои раритеты с комсомольским билетом. Кто хочет посмотреть? У нас с супругой хобби, мы на рыбалке частенько. Она ловит, а я созерцаю. И вот когда последний раз мы ловили, прекрасная погода, тишина, все, какую рыбу ловим, плотву. И вот она ловит, а я созерцаю. И получились такие строки. Эскадры желтых листьев по озеру плывут, то лету отзвеневшему от осени салют. Умчалось лето звонкое, его нам не догнать. Дарило столько радостей, всего не сосчитать. Рассветы соловьиные, июньский звездопад, купание в море теплом, цветущий лес и сад. Рыбалка, встречи с близкими, ночевки у костра. О, лето, лето красное, чудесная пора. И осень, дама щедрая, дары всем принесла, нам подарила правнучку, и в сердце вновь весна. Спасибо, товарищ.